Наше волонтерское движение, как мы неоднократно рассказывали, что началось 20 мая 2023 года. И, конечно, мы там думали, что мы где-то на полгода, ну, самое большое на год, да. Но как бы уже прошло 3 года, и наш штаб ни разу не останавливался. То есть у нас был один выходной, это было 1 января. Все, то как бы штабы, все наши филиалы работают, не прекращая. И ведется ежедневная работа. Собираем гуманитарную помощь. Когда мы начинали, нас было 5 человек, а на сегодняшний момент у нас более 1000 человек, более 1000. То есть у нас и в регионе, и у нас есть и в Белгороде филиал, и также у нас в районах. Мы увеличились. Чем пришли нам волонтеры, которыми можно просто гордиться, что вот такие люди в нашей команде. Мы за 3 года собрали очень много гуманитарной помощи, собрали более 40 миллионов рублей. Очень много отправили гуманитарной помощи. Я даже, честно сказать, сейчас в данный момент не могу посчитать, потому что вот на сегодняшний, вот сегодня мы отправили фуру, но у нас получилось 61 посылка, это более 1,5 тонны груза. То есть туда входят и маскировочные сети, обмундирование, медицина, тактическая медицина. Также мы собрали для госпиталей и для, как бы, тоже и для мирных жителей. За 3 года мы провели 7 благотворительных концертов. И мы, помимо этого, нам еще также обратилась школа искусств, которая провели благотворительный концерт. И мы помогли реабилитационному центру у нас, который находится на Рихарта-Зорге. Мы купили оборудование, чтобы наши земляки проходили реабилитацию. Все вырученные средства мы, значит, приобрели расходные материалы, ткани. Так, да, мы покупали оптику и тактическая медицина. И была у нас недавно большая очень отгрузка гуманитарной помощи в госпиталь. Отправили очень дорогие ортезы, более 4 миллионов рублей. Также мы, значит, расширились благодаря благотворительным концертам, спонсорам. И ежедневно, недельно, там, ежемесячно собираем денежные средства. Мы расширили, у нас теперь 3 швейных цеха. То есть мы закупили полностью профессиональные машинки швейные. У нас Житай, здесь у нас в речном училище и в Белгороде. Вот, мы шьем одеяло от тепловизоров. То есть мы тоже также как бы экспериментируем, общаемся с другими регионами, да, советуемся, дружим, что, как они, советуемся, перенимаем опыт и тоже отшиваем антидроновое одеяло. И вот сейчас на зиму уже, на осень уже отшили и теплые вещи. Также мы еще занимаемся с весны этого года, мы занимаемся сублимированием. То есть у меня была вообще на самом деле очень большой потенциал, мы много чего можем, да, но как бы не хватает оборудования. И благодаря у нас там Татьяне, которая вот цех Лабакта, она, значит, нам помогла, мы делали передачу как раз по сублимированию, да, вниз оборудования. И мы, значит, для ребят сделали 1800 порций, это были фрукты, овощи, супы, каши, то есть мы все передали на фронт. Очень, кстати, удобно, там буквально 2-3 минуты, и у тебя полноценно готовый завтрак, обед и ужин. И все равно как бы хочется вкусняшек, мы тоже также насушили фруктов. Благодаря нашим также спонсорам и предпринимателям, которые поддержали нас. И мы надеемся, в дальнейшем тоже будем работать в этом направлении. Также мы сотрудничаем с другими волонтерскими движениями, то есть передаем опыт. Я вот очень хорошо дружу с нашими волонтерскими движениями. Это Мирный, Ленск, Нерюнгри с Раиса, которая находится в данный момент сейчас на опорном пункте, да, и мы как бы отправляем тоже гуманитарку. Я знаю, что Рая конкретно доставит это все до места, до адресата. Также мы сотрудничаем с Ларисой, который руководитель волонтерского движения, мы вместе в Мирном обмениваемся опытом. И, к сожалению, сегодня не пришла Антонина Степановна, это волонтеры Туймады. Вот. И мы как бы всегда в общем собираем вместе гуманитарку, упаковываем, девочки помогают мне, советуемся. Также
Хотела бы поблагодарить всех наших волонтеров, спонсоров и всех людей, которые принимали наши благотворительные концерты, наших солистов. Мы все 7 концертов провели благодаря нашим волонтерам. То есть у нас не было такой возможности нанимать каких-то дорогих солистов. То есть это все нашими силами. Все филиалы принимали участие, и мы как бы своими силами делали эти благотворительные концерты. И каждый концерт, он отличался от каждого другого концерта. В данный момент администрация ЖТА нам приобрели 1000 метров ткани. Вот, и мы сейчас шьем специально такие ветровки на осень. Они непродуваемые, теплые, на флисе и наверху Оксфорд. Рипстоп, по-моему, называется, да? Вот, на флисе. И сейчас, конечно, одеяла антидроновые. От тепловизоров. Что у нас еще произошло за 3 года? Значит, помимо 7 концертов благотворительных, я также была дважды в командировке, да, на нашем опорнике. И как бы посмотрела, как вообще, какая нужна потребность, как вообще доходит, какая работа наших опорников, да. Это же очень большой труд на самом деле. Вот, кажется, вот мы тут собрали вот эти наши посылки, и на этом, кажется, все это не заканчивается, все как раз начинается. То есть республика на себя, Единый координационный центр, Северо-Восточный фонд Донбасс взял на себя такую ответственность, да, чтобы принимать эти посылки. Мы, значит, все это сдаем, они формируют. Это доставка. Это тоже все дорогостоящие машины. Также они доставляют и машины, да, не только фуры, но еще на фурах машины наши, плюс гуманитарки. И это все приходит на опорный пункт, это тоже все распределяется по направлениям и доставляется до адресата. То есть это там идет очень огромная работа наших опорников. То есть нужно ценить, на самом деле, у нас республика, это единственная вот на сегодняшний момент я видела такую сплоченную работу. И вот недавно у нас как бы случилось... Наш опорный пункт подвергся беспилотному атаке дронов. Мы приняли решение повторить наши все заявки, мы отработали все заявки и как бы открыли сбор денежных средств помощи поддержки опорного пункта. Также Мирный, Ленск участвует в этом. Я предлагаю всем нашим волонтерским движениям по мере возможности принять участие, чтобы восстановить наш опорный пункт. В данный момент там республика тоже помогли, они там уже закупили холодильники, и там же кухня есть, ребята приезжают, всю бытовую технику купили. На данный момент мы сейчас собираем деньги, нам нужно контейнера, да. И мы там, чтобы наши хранились посылки и так далее, то есть оборудование. Также мы принимаем гуманитарную помощь. Можно стать очень хорошие вещи, которые, в БУ, постельное белье, футболки, одежду мы принимаем только в хорошем состоянии, как бы чистую, мы это как бы расформируем, отправляем где-то в госпиталь, где-то здесь на территории Якутии, в больнице и так далее. Ну и, конечно же, нам нужно, чтобы опять поддержать нас осенью, мы также собираемся, чтобы провести или благотворительную ярмарку, чтобы помочь тоже также ребятам на реабилитацию. Надо не забывать и военнослужащим отправлять, и как бы ребятам, которые здесь проходят, когда проходят реабилитацию в отпуске. Значит, мы отправляем гуманитарную помощь эвакуационным группам. Что туда входит? Это тактическая медицина. Первое, это, значит, обезболивающие, жгуты, нифопан обязательно, перевязка, это очень. Также салфетки от ожогов. Это очень востребовано. Также эти одеяла. И отправляем лекарства по сезону. Сейчас начинается осень. Да, и, соответственно, конечно, нужно жаропонижающие, от давления, там, любые лекарства, мази и так далее. Самое главное, тоже, как немаловажно, влажные салфетки. У нас штаб работает с 9 часов до глубокой ночи. То есть у нас приходят целыми сменами. Первая смена пришла, потом вторая смена пришла, третья смена после работы. Кто-то, может, помогает в будние дни. Также, допустим, молодежь, они не могут, они приходят в субботу, воскресенье помогать. Или, допустим, у меня какая-то вот такая, там идет отгрузка гуманитарной помощи, нужна будет помощь, люди приезжают, помогают. Также у нас есть филиалы. Я вхожу в состав Союза женских организаций, и мы с Анжеликой Егоровной Андреевой собираемся открывать сбор по поддержке города Белгород, по гуманитарной помощи.
Я тоже это все сейчас вот оформлю, как бы, как мы это будем делать, но обычно это сбор денежных средств, и также мы продукты закупаем на Озоне, и у нас есть там в Белгороде опорный пункт, и мы там делаем доставки. То есть любой житель может принять это участие, и список отправляем, что можно отправить. Такие, ну, продукты, которые можно до долгого хранения, лекарства и там бытовая техника, белье, подушки и так далее. Но вот я как раз перед Новым годом была дважды в Белгороде, и это, конечно, немножко, понимаете, вот мы не ценим мирное небо, да, что вот наша ночь, да, а там бессонная ночь. Я попала тоже под обстрел, и вот 7 дней, да, это, знаете, это выматывает, вот это бесконечно. Ты не знаешь, что будет завтра, куда это вот прилетит. Она сейчас хаотично все это раскидывает, и то есть люди, и меня больше всего поразило в Белгороде, что в вечернее время, да, ты идешь, город пустой, темно вообще, ни светофоры, ни какой-то вот вообще ничего, вот свет полностью отсутствует, все в темноте. И, конечно, вот эти вот обстрелы, вот это ты не знаешь, там проснешься ты завтра. Или... Сейчас же Белгород очень подвергся его атаке. Конечно, нужно помочь нашим. У нас, тем более, там есть опорный пункт, и наши опорники, там у нас тоже Ларии, там ребята, которые с Курской области, и Сумской, там тоже, где проходят, они тоже приезжают и забирают свои посылки. Так что нужно поддержать обязательно Белгород, потому что своих не бросаем. Там наши земляки, тоже женщины живут с Батагая, ну, с Якутии, которые вот, тоже организовали волонтерское движение и помогают нашим землякам. Так что надо поддержать наш город, и Союз женских организаций тоже в этом участвует.